Сразу бежит какая-то гадость на улицу. Из подъезда брызгает мне на окна. Ну, невозможно подойти, набрызгали управляющими веществами. В ванной постоянно сверху закачивает отравляющий газ с ароматным запахом. На кухне уже перекрыли опять вентиляцию. Уже перекрыли вентиляцию они. Постоянно, когда я прихожу на кухню готовить, перекрывается вентиляция и закачивается газ. Идет поток воздуха из вентиляции. Но никак не в вентиляцию. Тяги нет. Так они делают, эти мерзавцы. Чтобы я не мог приготавливать себе пищу и отравлялся продуктами горения печки, газа. Вот эти мерзавцы, спецслужбистские, с помощью своих сексотов гражданских, которые живут там на 4-м, на 5-м этаже, которые перекрывают мне вентиляцию. Они перенесли заслонки выше. И там сейчас он топчется, закачивает мне газ еще, падла, сверху. Сплошное вредительство происходит. Постоянное вредительство с закрытием вентиляции на кухне, в частности, да и в туалете с ванной. Они также перекрывают вентиляцию, не давая человеку никакой жизни. И постоянно бегает преступник сверху, ихний, в разных комнатах закачивает газы мне на голову. Совместно с автомобильными, брызгающими на окна токсичные вещества. И все они известны, но полиция не предпринимает, ни спецслужбы. Всем все им известно, но никто ничего не делает, чтобы прекратить преступную деятельность. Эти преступники получают сообщения из своего центра координационного, управляющего. И качает газ на кухне мне там. Отравляющий. Каждый день закачивают новые токсичные вещества и газы. Каждый день. Меняют отраву, которую они применяют. Снабжение ядами спецслужбами этих отравителей сверху и тех, что ездят на автомобилях, ведется бесперебойно. Постоянно сливают в туалете воду. Постоянно с чем-то сливают воду через канализацию. Подъехал автомобиль, стоит, дует, там бегает возле него. А он дует отравляющим газом мне в окно. На стоянке возле 1-го подъезда. И возле 3-го тоже. С 2 сторон дует. Перекрестно. По окнам. Стоит Рено. И тут же под окна несется брызгать. Алфа 1572 ЕИ Рено болотного цвета такси. Такого же цвета там стоит джип, тоже дует. Через каждые 5 минут сливают унитаз. Это вообще не прекращается. Закачка токсинов через канализацию, через туалет и ванну. Ну, а над головой преступник производит закачку газа. Пришел тихонечко и стукнул
постоянно ведет себя преступно, постоянно производит вредительство и прикрываются детьми. Приводят ребенка и гоняют его по квартире под свои действия. Прикрывают. Снова 5 минут прошло, сливается в унитаз. И пускается в ванной и туалете газ. И так целый день непрерывно сливается в унитаз. И пускается газ через туалет и ванну. Да, видим поток воздуха сквозь листья деревьев. Автомобилей дует мне на окна. Так же, как туалет и ванну закачивает газом. Снова прошелся 3 минуты и опять сливают унитаз. И послали машину брызгать под окна. Тут же посылается. Сливается унитаз, посылается машина под окна. Вот Таврия АН 1530 ИИ бордового цвета. Как эти преступники говорят, мы перекроем ему все клапана. Это в смысле удушения тварей. Как они занимаются своей вредительской деятельностью. Снова закачал газ, сверху был звук. И помчался тоже джип, который сразу отравлял воздух. Этот джип же Рено, который стоял, был отравляющий газ. А нет, другой. Ну, неважно. Шел на кухню, сверху сразу же начинает топтаться. И сразу же побежал в подъезде какой-то мерзавец, выскочил под окна кухни, пускать отравляющий газ. Они постоянно проводят вредительство по отравлению во время приготовления пищи. Как только начинаешь готовить пищу, сразу начинается беготня под окнами, езда автомобилей сверху, топчется над головой и качает газ. Отравляет мне приготовление пищи, процесс. Ну и меня самого в том числе, во время этого процесса. Вот такая вот подлая, человеконенавистническая преступная деятельность, вредительская, ведется. Системная. Конечно, вот выскочила сучка под окном сразу, с мобильным телефоном и с рюкзаком. И ходит, распыляет под окном у меня аэрозольно отравляющие вещества, которые потоком воздуха из пневмопушки автомобиля, стоящего поодаль, задувают мне в окно. Вот и вся схема. Случайность совпадений такого я не верю. Каждый раз я готовлю в разное время и в разные дни. И все время какая-то дрянь выскакивает под окна и отравляет мне воздух в квартире. Вот эта мразь, которая с мобильным телефоном сейчас, с рюкзаком под окнами у меня топчется. Вот она под окнами там прячется. Под козырек. Мерзкое существо. 20 с небольшим лет. Женского пола. Сучка. Иначе назвать нельзя, потому что таким могут заниматься только лишь существа, но не люди никак. И при всем при этом полиция, никакие ни органы ничего не видят, ничего не знают, ничего не делают. Тут же после моих комментариев она убежала. Только убежала уже другая. Одна заехала наверх. В подъезд зашла и заехала. А сверху эти отравители топчутся и комментируют, там обсуждают.
Потому что они прослушивают меня. Обсуждают они там. И продолжают топтаться над головой. И эта же схема происходит, когда я принимаю пищу. Также точно выскакивает кто-то в любое время. Дня и ночи. Даже в час, 12 часов ночи какая-то мерзость у них через мобильный телефон вызывается, выбегает и снует у меня под окнами, распыляя аэрозоли свои отравляющие. Вот тут же к этим соседям наверх уже кто-то пришел, уже подтягивается. Только открыл холодильник, сразу же началось там движение. Сразу же у них сверху затупотели, загромотели. Сразу же начинают качать газ. Отравлять мне продукты питания. Чувствуется, как накачали газом, который за ноги хватает. Ну и сверху опускается. А также вентиляция перекрыта, еще угарный газ собирается. Сейчас я уйду в другую комнату, и там уже будет топтаться другая мразь, или та же самая. Они там двое, как правило, дежурят. Один кухню там и гостиную контролирует, а другой спальни мои и туалет. Вот так я думаю. Они работают там. Только зашел на кухню, уже качают газ. Твари. Уже пошел сероводород. Невозможно. Зайдешь в комнату без диктофона, сразу же начинают они там вытворять свои злодеяния вредительские. Мгновенно. Начинают стукать и закачивать газ. Как заходишь с диктофоном, так тишина у них. Только топтания одни. Слышны. И тут же под окнами, как только я занимаюсь какими-то делами, проносится автомобиль. И сливают унитаз. Сразу же сливают унитаз. И опять автомобиль. Снова помчался белый джип, брызгающий в окна. Было мне отойти. Сразу же под окнами промчался белый джип. БМВ. Заместителя ДБР. Ну, тут же еще один едет автомобиль. Ну, этот демонстрационно. Желтый Рено. Панга. Под детишек подстраивается. Чтобы сфальсифицировать, что я смотрю на детишек, которые под него выскакивают, снять на меня якобы компромат и показывать его несведущим людям и подключать их в действиях против меня, направлять. Так они вербуют свою агентуру. Человека снимают в неоднозначной ситуации, которую другие посторонние не понимают, что там было. Человек смотрел на автомобиль, а там подсовывались дети. Они выдают за то, что он наблюдает за детьми, охотится. Эти мерзавцы, твари эти подонки. И потом показывают несведущим людям и обвиняют этого человека, очерняют лживыми своими инсинуациями. И так начинают работать все эти мерзавцы, их, которые на них работают, под якобы благовидным прикрытием. Они же не знают, что эти мерзавцы проводят отравление на человека. Незаконное, подлое, тайное, автомобилями, разбрызгивающими ему на окна яд. В мою голову этого прийти не может. Ну, снова поехал джип. Черный под окнами. Уже окна отравили. И сверху продолжает долбить там, стукать. Дятел. Окна отравили мне, чтобы отравить мне
обед, прием пищи. Они всегда, они засекают при помощи незаконной своей слежки мою частную жизнь, отслеживают. И перед тем, как я буду принимать пищу, они мне отравляют усиленно окна, эти мерзавцы. Чтобы отравить меня максимально. Системно, целенаправленно и безнаказанно. Так как никто наказанием и поимкой этих преступников не занимается. Обрызгали цианидами окна. Мерзавцы. Снова автомобиль несется под окнами, брызгает и тут же начинает сверлить. Сверлить новые каналы. Вентиляция перекрыта. Приходится включать вентилятор для продува воздуха. Опять караван, 2 машины. Одна за одну. Это после того, как я включил вентилятор. Сразу же поехали брызгать. На каждое мое действие, любое, съел, попил, сходил в туалет, что-то сделал, там, починил, сварил, включил. Они сразу посылают автомобили брызгать окна. Вот такая вредительская деятельность, античеловеческая. Снова начинают сверлить. И тут же мчится у нас под окнами кто? АН 1363, синий «Шевроле», брызгающий в окна. Неоднократно он здесь гоняет в последнее время. У него все медики, по-моему. Снова проехал черный Логан. Или Ланос. Что-то такое окнами. Несется, брызгает в окна. АН 8027СН. Белый Opel. Он начинает сверлить. Сверлят новые каналы в других местах для закачки газа. Окна начали брызгать какими-то нитросоединениями или соединениями группы амилов каких-то. Уже накачали газа какого-то или амил, или нитрил, какого-то состава такого. Вот белый микроавтобус проехал. Вполне возможно, и он накачивал, стоял. Это на углу. Тут же слили воду в туалете. Только я попытался зайти в ванну, сразу же на голову сливают воду в туалете. Ежедневно производят отравляющими газами атаки на сердце и на печень мне. Преступники, отравители. Оно сверху толчется и закачивает газ. Что почет. Едет, брызгает и дует АН 1667 КИ. Джип темно-синий. Дул сверху меня отравляющим газом в окно. На горку заезжает, там с горки была гимназия, выстреливает. И становится, дует. У целого дома дуть своими воздуходувками. Только собираюсь идти, сразу бежит сверху преступник. Он проехал Opel универсал, набрызгал окна игристого цвета.
Много едет, брызгает. М8616 НХ. Шкода серебристая. О, сверху слышны звуки закачки газа над головой. Н-38, 73 КО. Черный грант. Стоит, дует отравляющий газ в него. Возле первого подъезда. Пришел в другую комнату и сюда сразу же пришел этот сверху преследователь. Сразу же гукнул и поехал автомобиль. Вызвать окна. АН-32-25 АА или АХ. Красный москвич. Вот дует отравляющий сероводород. Автомобиль 44207 ЕН. Панос. 30 ИИ. Аврия стоит. Бордовая на стоянке возле трансформаторной будки и дует отравляющий газ мне в окно. Прямо в гостиную. Сероводорода надули. Или может даже от соседей просверлили новые отверстия в новых местах. Закачивать еще оттуда. Это вообще надуть сероводорода в гостиную. Тварь. Большое подозрение, что это сделано от соседей сверху. Они уже мне накачивали сероводород. Теперь они под видом, якобы он с улицы. С улицы не может такой концентрации бешеной заходить через окно ко мне. Сумасшедшую концентрацию сероводорода закачали, которая блокирует дыхание, перенос кислорода кровью. Сероводород цианиды. И тут же мостится еще один автомобиль. Задувать отравляющий этот сероводород. Прячется сразу. Прячется. 15-я Жигули темно-синего цвета. Н-1202 СЕ. Едет под окнами. Брызгает. Задувает. Мерзавцы. Машет руками. Он там сидит, едет. Еще едет, брызгает окна. АН-2389 МВ. Отравили всю гостиную сероводородом, твари. На стоянку подъехал АН-8820 КН. Черный, коричневый или темный. Ланос. Стал дуть отравляющим газом мне. И тут же несется микроавтобус Ford. ВИ-2148 АС, тоже белый, дует отравляющим газом мне в окна. Вот так действуют отравители. Стоит мне только попытаться начать принимать пищу. И еще один, 442-072 ЕН, серебристый Ланос. То же самое, понесся брызгать окна. И дуть отравляющим газом. Сразу же. Сразу же. Только стоит зайти на кухню, сразу эти мерзавцы начинают гонять и отравлять мне окна. Управляемый из единого центра по мобильной связи. Вот еще один едет, такой же мерзавец. АН-2389 МВ. Еще один едет. АН-0394 КЕ. Бордовый Ланос.
Все эти мерзавцы несутся в тот момент, когда я захожу на кухню. И сразу начинается движение в подъезде. Теперь будет выскакивать кто-то из подъезда под окна и выпускать отравляющий газ. И при этом еще детишек выведут, они мерзавцы. Подставят, что якобы с детишками нельзя отравлять. Хотя это ложь. Дети гораздо более устойчивы к отравляющим веществам, чем взрослые. Это научно доказано. Академической наукой. Ну вот, пожалуйста. О чем я и говорил. Уже вышла Клуша с мобильным телефоном, со смартфоном и в сообщениях смотрит, что ей там приходит, какие действия ей совершать. Я четко вижу, что у нее там сообщения сейчас открыты. Она сразу спрятала, сразу у нее на лице недоумение, и она побежала быстренько убегать. Вот так они действуют. А вышла с сумочкой, в которой аэрозольный распылитель. Вполне может быть. Снова лифт едет сразу же. Тишина была. Тут вдруг началось у них движение. Ну вот, очередной преследователь вышел. Ну, как я и говорил, несовершеннолетнего выгнали. Точненько. Ну, а следом за ним кто-то. Все действия этих преступников абсолютно предсказуемы. Они системные у них и предсказуемые. Явно преступной направленности. Часть окон отравили цианидом, а в гостиной отравили сероводородом. Благодаря бездействию правоохранительных органов преступники чувствуют себя безнаказанно и свободно. Так, еще один поехал. АН-80-27СН. Тот же самый Opel светлого цвета, который уже ехал в одну сторону, брызгал. Поехал теперь во вторую сторону брызгать. Н1480МН. Сразу же джип поехал брызгать окна. Стоило мне пройти, сразу же он поехал брызгать окна. Стоит подойти к окну, сразу же с секундца выгоняют в поле зрения. Тем временем автомобиль или караваном идут за дом дуть мне со стороны балкона газ. Тем временем соседи сверху постоянно сливают воду и в туалете и точат в кухне. Ой, вернее, в ванной пускают газ. И стоило зайти мне в кухню, там уже на стоянке кто-то начинает заводиться. Да, точно. Зеленая шестерка. И тут же едет АН-2304КР. Брызгает окна. Шкода, по-моему, темная. Он подъехал на стоянку, встал, откуда дует отравляющим газом. У всех этих преследователей управляемость идет по смартфону. Стоит специальная программа или что-то такое, типа игры Quest, в которой им приходят руководящие инструкции, которые они постоянно должны выполнять, за выполнение которых им начисляются либо баллы, которые они обменивают на деньги, либо сразу деньги. Такая схема. Преступной деятельности в виде игры. Они совершают в виде игры преступную
деятельность. Под прикрытием игры в квест. Это одна часть. Другая часть – такси под прикрытием вызовов в такси. И третья часть – это курьеры под видом доставки яда. Как работает эта их система. Сразу же он вылетает. Ездит кто-то еще. Быстро прячется. Тем временем я пришел в комнату, и преступник следом. А я забыл взять диктофон. А он уже гордо тупотит. Зная, что диктофона здесь нет. Для прикрытия у них там ребенок постоянно. Сдает им маскировку. Постоянно ведется слив воды в унитазе. Причем одновременно включают воду в ванной, как-то там, или еще где-то. И сливают в унитазе. В общем, где-то что-то у них подключено в системе слива воды, запуск газа и токсичных веществ. Но автомобили не прекращают. Слили воду и сразу автомобиль. АН-5950СА Nissan. Очень часто совсем новые автомобили, которых здесь нет. Но это не бывает такого. Здесь спальный район, в котором не так много людей проживает на данный момент. И постоянно новые автомобили проезжают мимо моего дома. Это нонсенс. Не прошло и минуты, едет еще один. Опять АН-8027СН, этот же Opel. Да, в коридоре уже из-за ихнего слива уже возникает горечь во рту. Этих газов, которые они сливают через туалет и ванную. Вот, зашел в спальню, сразу губ сверху закачал газ. Мерзавец. Гупает, прыгает. Да они ребенка заставляют. Он прыгал тут. Или сам этот дебил прыгает под видом ребенка, прикрывает. О, поехали автомобили. Караван. Один Ланос и то ли Шкода, то ли Nissan. Еще несется, брызгает. АН-8837МВ Subaru бордового цвета. Каждый раз присылают новую машину. Снова едет, брызгает. АН-2975АЕ. Бордовый Форд, кажется. АН-2975АЕ. Бордовый. То ли Форд. Ну, похоже на Форд. И тут же с рюкзачком бежит. Несется, брызгает. АН-8495 КАИ, четверка синяя. АН-8495 синяя четверка. Опять слили воду в туалете. Сидя наверху, кто-то работает на верстаке по металлу. Выпиливают новые трубки. Новые трубки они выпиливают для подсоединения в новые места. Так как отверстия конические там. Вот он сейчас эти трубки на конус подгоняет. Так, тут же едет у нас АН-6711ЕЕ, черный амулет. Брызгает окна. И тут же едет, брызгает. Мерзавец. Проносится очень быстро, не успеваешь заметить. Вывели ребенка сразу под окна. Мерзавцы. Вывели под окна ребенка. Это дура с 9-го этажа, которая
вместе, заодно с этими преступниками. Внучку свою она тут вывела. А мерзавец сверху бегает за мной. Ублюдок. Преступник. Сверху, в 48-й квартире, бегает он. Который постоянно накачивает квартиру мне газом. Все время в туалете. Сбивает воду и выпиливает трубочки для новых мест. Уже поступила команда переделать систему отравления. Вот они уже начали переделывать ее. Уже потихоньку сверлят и выпиливают трубочки новые, нарезают, которым будут закачивать газ. Вот такая системная у них деятельность там наверху происходит. Уже на протяжении 2 месяцев. Как я приехал, вот они изо дня в день это все вытворяют. Системно. Он стучит, подтверждает. Начинает двигать мебель. Начинает тарабанить. И сверху с горы машина тоже едет, выстреливает. Снова 3 раза ездил, вот он едет, этот Ланос синий, АМ-1089 КО. Едет, брызгает окна. Ну а сверху там тупотит этот, тупочет. Они ребенка заставляют, чтобы он намеренно там бегал, тупотел и прыгал. Ну они и подтверждают это. И тут же джип едет, брызгающий и дующий в окна. Н-1745МВ Рено коричневого цвета. И сразу же сливают воду синхронно. Синхронно все делают. Сливают воду в туалете, пускают отравляющие токсины опять. Заставляют ребенка тупотеть. Работа кипит вовсю по переделке системы газового отравления. Она же беспокоит тут Марину. Надо ее переделать. Тем временем под окна опять снуют автомобили. Уже это неоднократно ездила. АН-0863КА. Жигули. Несется еще одна АН-6428МИ. Бордовая 5 или 7, что-то такое. То есть в этом богом забытом уголке, который 6 дней, 3 машины в день, 5 от силы. Тут у нас ездят каждую минуту теперь. Появилась у них работа по отравлению человека. Целенаправленно. Целевого человека целенаправленно отравляют. По системе. Системными отравительскими действиями. Вот еще один поехал. Отравитель на джипе АН-1480МН. Тоже регулярно меня преследовал. Даже в городе выстреливал меня. Тем временем еще одна едет. Шевролет серебристая. АН-4761КТ. Тем временем этот преступник, отравитель, ковыряется там возле регистров отопления. Там, где у них система заведена, он там что-то крутит возле окна в углу. Тем временем еще одна 99-я темно-синяя едет. АХ-4535 его. Тем временем опять они с караванами. АН-4761КТ, этот же, который ранее проезжал. И еще белая 5 проехала. То есть они здесь это. Их круговорот машин.
вокруг моих окон. Еще один едет. Они по кольцу здесь ездят, я так понимаю. Так. Медленно, демонстративно он едет, сверху съезжал медленно, тоже выстреливал, видно, с пневмопушечки издалека. Р-580 58-59 Ян. Белый Opel Kadett. Этот постоянно преследовал меня тоже. Также и в других местах. Меня преследовал. Мы накачали сероводорода. И на окна они его брызгают в жидком виде уже. У них там разные рецептуры разработаны у этих отравителей, чертовых. Основное отравление они производят в темное время суток и ночное. Подъезжают автомобили, становятся вдоль окон где-то и стоит, кричит и задувает отравляющий газ в темноте. Или по углам дома, или на горке. То есть выбор широкий. Воздуходувки и пневмопушки им это позволяют. Тем временем он стучит там наверху. Систему переделывает. Систему газовой подачи мне в квартиру газа, отравляющего. У хозяев квартиры это не беспокоило. Снова несется бордовый АН 2763 ИР, 2765 ИР. А этот глупает сверху. Тем временем 2765 ИР там Жигули проехала, по-моему, в 2170. Это ихний спецслужбист ездит на ней, кажет память. И со стервенением они смывают опять в туалете. 2 раза подряд. А в ванной сейчас закачивают отравляющий газ с баллона. Слышен шум, шипение прям. И тут же двух сыкунцов ведут, и машина едет, брызгает. Они специально подставляют сыкунцов своих, чтоб я не увидел номер машины. Шкода белая. Спецслужбистская ихняя. И они опять со стервенением там гупают в туалете. Сливают воду. Начать что-то делать, сразу же под окнами несется автомобиль. Брызгать в окна. И масса всяких управляемых этих сотов ихних гражданских активистов, так называемых. Травля идет невообразимая. Это одного человека травят десятки человек под управлением спецслужб и координацией. При помощи всех средств, методов, незаконных, тайно используемых против обычного человека, гражданина Украины, которого они уничтожают уже 5 лет, эти мерзавцы. Вначале внедренная агентурой, которая меня травила под видом моей спутницы жизни. А потом, когда она была разоблачена, они принялись вот за вот эту травлю. Всеми своими способами и методами.